Сегодня у нас 4, 12, 17 года. Работали на 1ФА, начался у нас ППР. При закрытии, в общем, обнаружилась такая штука, что при включении начало мигать реле положения выключателя УР-40. Ну, в общем, выяснилось, что проблема с блоком питания. Блок питания выдает нестабильное напряжение, пониженное, и оно дергается. И вот эта лампочка зеленая, даже на глаз видно, что она мигает. Подключил к нему приборчик, сейчас не буду показывать. В общем, выдает он 22 вольта. Если я подключаю сюда нагрузку, он вообще падает там до 20 с лишним. И это напряжение, оно скачет. Вот, естественно, схема не работает. Подобное было на 4ФА. Какого числа и года я сказать не могу сейчас. Но, в общем, решилась эта проблема чисткой просто самого блока питания, он стал нормально работать. Сейчас мы будем делать то же самое, пытаться вот с ячейкой 1ФА это сделать. В общем, подробности будут дальше в видео. Так, разобрал я этот блок питания, почистил его. Ну вот как мог, грязный был очень. Повытирал всю эту красную пыль. Значит, я проверил термистор вот этот. 108, ну это, наверное, 105. Что-то мне... 10SP. Ну, в общем, десятка это диаметр его. 5 Ом в нем. То есть нормальный термистор. Ну, предохранитель все целое. Все. Можем, в принципе, сейчас его подключим. Посмотрим, что он выдает. Померяем здесь напругу. Минимально 290 должно быть. А так где-то 310. 315. Ну, то есть, как бы на вид все такое целое, ничего не вздутого нет. Как бы вот так вот. В общем, буду сейчас его пытаться включать и смотреть, что, как он у нас будет работать. Ну, вот сюда, наверное, крокодильчиками сейчас сядем. Сейчас я дам своему оппоненту телефон, он будет сам. Ну что, в общем, включаю, смотрим, что он выдает. Будет ли он вообще работать. Не, ребята, что-то кино не будет. Смотри, что 22 вольта. Что-то 22 он все равно. Мигает он, 22 вольта. Но что-то, блин, не то. Что-то не то. Если нагрузочку дать, вот видно, светодиод мигает. То есть он там полноценно не выдает. Что ж тут могло быть, блин? Ну, что-то с обратной связью, скорее всего, что-то так выключаем. 22. Сейчас меряем высокое напряжение. Ага, ну 305, тут, то есть с высоким тут все нормально. Включаю. И мигает, да? Мигает. 311 вольт. Ну, видно, да, мигает светодиод. По выходу нестабильное напряжение, мигает. Так, разобрал вот этот блок питания полностью. Значит, прикол, при 2 амперах он запускается, работает нормально. Значит, пол ампера даю. Вот сейчас что у него на выходе. Вот такая ребеночка. Вот. Но самый прикол начинается, когда даешь пол-ампера. Где-то схема потребляет 700-800 миллиампер. Вот сейчас даю нагрузочку. Вот, дал. Смотри, какая. Ну, где у нас? Во. А вообще тут шикар. Вообще полный шикар. Алис. Вот это напряжение такое у нас. До нуля падает вообще. Вообще караул. Надо разбираться, что-то тут... Какая-то тут ерунда с обратными связями. Что-то с обратными связями. Так, короче, вот с чем разобрался. Значит, меня Лаптрон нифига не помогает. Вообще, короче, я понял, тут вообще вся выходная часть. Проблем нет. Что вот сейчас интересно обнаружил. Значит, что питание микросхемы, вот питание микросхемы, ну вот у нас получается, значит, какая, 7-я нога, вот семерочка, там порядка где-то должно быть 15 вольт.
Там у нас присутствует пульсирующая 7 вольт. Пульсирующая 7 вольт. Это, ну, ерунда полная. Что-то тут, в общем, не то. И вот у нас установлен стабилизатор 7815. Сейчас. Где моя отвертка? Вот. Вот он. Вот. Вот. И вот это кондер. Вот это кондер. Значит, ни на входе, ни на выходе ничего нету. Вообще тут напряжение пульсирует где-то 2 вольта всего. То есть тут какая-то вообще лажа. В общем, сейчас буду разбираться. В общем, тут проблема с питанием микросхемы. Получается, микросхема питается только по вот этой цепочке. Ну, то есть она стартует, нагрузка пошла, вырубается. Стартует, вырубается. Стартует, вырубается. Все. Так, короче, немножко разобрался со схемой самозапита. И уже, кажется, даже и причину нашел. Ну, пока утверждать не буду. В общем, такая схемка получается. Значит, в импульсе получается прямой импульс, когда ключ открывается, плюс 50 вольт. Вот такое у нас как бы выпрямление. Вот этот конденсатор, значит, меряю сейчас на нем, должно быть постоянка, он вообще не работает. То есть, по всей видимости, этому кондеру капец настал. Ну, скорее всего, причина именно в этом. Сейчас буду его менять. Но, думаю, у меня там что-то я найду на 63 вольта. Вот, и будем дальше, в общем, разбирать. Так, короче, померил я этот кондер, который вот выпаял. Смотрите, вот отсюда, вот здесь он был, здесь был этот кондерчик. Значит, что он у нас показывает? Смотрим. Меньше микрофарада. Должен быть 22 микрофарада. Нашел я вот такой кондерчик, 60 тоже Факсон, как он тут правильно. Не, ну это, наверное, нет, это, наверное, другой. 105-градусный, 47 тоже 63 вольта. Меряем, что он показывает. 45 микрофарад. Ну, короче, дело в кондере, скорее всего. Сейчас я его меняю и смотрим дальше, что у нас изменится. Ну, думаю, как бы все должно заработать. Сцена первая, дубль первый. Внимание. Так, даю напругу. Светодиод не моргает, это уже радует. Значит, меряем вот здесь напругу. Здесь должно быть порядка 50 вольт. Значит, сейчас вот здесь. Вот здесь 50 вольт. Вот, есть. Так, чтоб тут. Так, на осцилляторов, пожалуйста. Да, ну, это пульсация, потому что этот самый, значит, тут напруга порядка, ну, давайте на 5 переключу. Так, сейчас. Значит, это больше 25 вольт. Так, сейчас я вот сюда отведу и переключу без делителя. Переключил. Значит, сколько? 23, ну, как я и говорил, 24 вольта, что там будет. 24 вольта. На это не обращайте внимания. Сейчас я фильтр включу. Фильтр включил. Делитель, цифровой фильтр включил, понизил частоту. А что, подожди, у меня все в реальном времени. Ну вот, все, нормально все стало. Так, вот я убрал это все. Вот, ну вот, короче, что у нас получается, да? Сколько-то тут, не 24, 34,8 вольта. 34,8. Теперь смотрите, давайте сейчас, что у нас получается с... Тихо. Пальцы куда влезли. Значит, на эмиттере, так, коллектор вход, эмиттер у нас, по-моему, вот это выход с транзистора, так. И тут у нас, уже что, 12 вольт? 12 вольт, на кренку ж 15 должно. Так, кренка, смотрим на кренки. На кренке что-то вообще я ничего не вижу, никакого напряжения. Странно, что на кренке ничего нет. Очень интересно, очень странно. Ладно, хорошо, значит, смотрите, выход с транзистора, может, это вообще не кренка, что-то другое, может, я что-то перепутал, какая-то не кренка.
Короче, вот на выходе мы имеем фактически 12 вольт. Четких 12 вольт. Значит, вот так. Вот. Это на вот этом втором транзисторе. Все, 12 вольт. Значит, вот эти два стабилитрона, они получается сколько у нас? Там 6,8 вольт. Один, второй. Ну и резистор там какой-то есть. 6,8, ну и дальше там кодера. Короче, 12 вольт. Все, у микросхемы питания смотрим. Значит, 5, 6, 7 нога. Вот, все, 12 вольт четко идет. Так, в общем, сейчас будем проверять уже на нагрузку, смотреть, что он выдает на выходе. Собственно говоря, вот поменяли вот этот конденсатор, 22 микрофарада, 63 вольта. Вот, я потом покажу, как там получилось все. Вот, как бы все остальное в схеме у нас работает. Боюсь, что этот конденсатор, возможно, вообще как бы быть это не единичным случаем. Может быть, это проявится и в других блоках питания, потому что этот конденсатор тут, как бы, собственно говоря, абсолютно ничего рядом нету греющегося. Ну вот он высох вообще, высох. Ну, может, брак какой-то. Так, проверяем. Сейчас даю на... Все, запустился блок питания. Мы на выходе имеем 24,6 вольта. Чуть-чуть уберем. Давайте вот так сделаем. 25,8. Это я его уже тут понакрутил. Обратите внимание, что пульсации уже такой нет, как было. Значит, сейчас я выставлю 24 вольта в лад, снимай. Ага. Вот я понижаю до 24,4. 24,2. Вот так оставим. 24. Вот так. 24,2. Все, даю сейчас нагрузку пол ампера. И смотрим, как он у нас. Так, что я на плюс я дал, так, мне на минус садится. Так, так. Ну, поехали, будем садиться где-то. Так, тут будем садиться. Оп, да. Все, нормально. Так, что, ток не показываем. Вот так. Все, 700 миллиампер. 700 миллиампер ток идет, примерно столько у нас ячейка и потребляет. Абсолютно все чистенько. Давайте я фильтры отключу, посмотрим, что у нас. Так, цифровой фильтр отключить. Вот. Ну, ограничение 25 МГц включен фильтр. Вот у нас, собственно говоря, отключил нагрузку. Нету у нас сейчас пол-ампера нагрузки. То есть абсолютно теперь нормально, все он держит, ничего. Без всяких каких-то этих самых. Ну все. Ну что, на этом, собственно говоря, ремонт можно считать законченным. Вся причина была вот в этом конденсаторе. Значит, по схеме получилось вот этот конденсатор, обратная связь. Сейчас я отключу. Все. Значит, вот наша обмоточка, обратная связь. Здесь на выходе вот этого параметрического стабилизатора, значит, здесь у нас 6,8 вольта, 6,8 вольта. Здесь у нас плюс, сколько там было, 35, да, пришло сюда. Плюс 35. На выходе мы имеем вот здесь. Вот таким образом у нас еще тут есть резистор. Номинал я не смотрел. Так, тут у нас конденсаторы стоят, фильтрующие. И на выходе мы имеем плюс 12 вольт. И это уже идет на 7-ю ножку микросхемы. Вот здесь. Именно выход уже на 7-ю ножку. То есть уже питание самой микросхемы. Вот. Ну, собственно говоря, вот так вот. Вся причина в этом конденсаторе. Так, ну все, вот уже практически собрали блок питания. 24,1 вольта, когда я по осциллографу выставлял. Вот, все, ремонт можно считать законченным. Кому было это полезное видео, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал. До новых встреч!